Дунаева Михне зарплаты директоров неважно, Я Но никто не борется конкретно. Ни Дэна не придет, никто не придет. Извините, пожалуйста, приносите Дэна сюда. Что на Нет, он сказал, что нет, что Создали кооператив Только зарегистрировались Через три дня я его Он говорит, Ну как, это? ну так и так вот. Ну извините, ничем помочь не могу А теперь разгребайте, да? Вот а там торгуют, там Там торгуют На дорожках Рынок во всем Наш город Южный превратился в сплошной рынок Где бы человек не прошел На какой бы свободной тропиночке У нас везде рынок я говорю, вот Ладно, они бабулечки, в масках но... стоят и вот представители нашей вот этой милиции или полиции сейчас, Ладно. да? Они вот эта дорожка, что торгуют все, когда вот да, вот тут вот продуктами, все, вот полностью это проход между химиков 20 и 22 а школы. Нет, я ну а у нас рынок. Всех сюда надо. Там и мясо продают, там и что хочешь, и молоко, и все не проверено, ничего. Вот они тут стоят. Вы там гоняйте людей, чтобы, тут есть врачи, которые делают анализ, и все стоят с документами, продают. А а пришли на рынок разбираться тут, что вы делаете? А торгуем мы вот, по, по закону торгуем. И платим, И платим все. Платим все. Вот. Налоги все платим. Не то, что, а куда те деньги интересно, которые люди платят? Кому они вообще платят, что стоят на дорожках? Куда уходят те деньги интересно? Куда? В карман всем, наверное, этому правительству нашему всему, в Южном.

может, ну почему почему а, а же пар. от этого отталкиваешься? Мы То есть человека, по-моему, это можно в администрацию, сейчас Мы просто говорили на 4 число, что будем показывать. Если у вас не будет документов, <свист> <свист> то <свист> иначе. Люди того, ничего ходят. не говорят, ни с кем не общаются. Ну, Ходим да. только мы, как юрист, никто да, я тоже да. не не то там. Нет, Они ни с кем не общаются. Ничего не делают. Что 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 делают. Для безопасности все чтобы было да хорошо. Да, Это <плотно> все делать за. <клышлен> на вашем да. Если человек, который не, а не да, платит, нужно да. обратиться в суд, чтобы с... решение... Решать... Ну, это... ну, тебя... А он обращается в суд и обращается в суд. Просто так не бывает. Это так нельзя взять да. и сравнять не знает. Мы не будем. Ну, конечно, да. А теперь смотрите дальше.

Одни колдобины. А вам все мало. Еще чуть-чуть, порядок. Спасибо вам, что вы поддержали нас. Спасибо. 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 Составить список, когда какие есть пожелания, вопросы. Если там считается, что это дорого, за местобой место, пожалуйста, скажите, сколько выходов? Да, да, попробую. То есть, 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 Так вот, человек, есть, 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 да. вот, человек, -го года, да. есть, есть, значит, не осуществлялось. Есть, есть решение сюда, Есть решение суда. Кооператива ваша. Да. Вашего, да, да об закрыть? Об договора аренды. За, да, закрыть. А он предприятие а вы, не закрыто. А договора да. с кем заключаете вы сейчас? Три года уже с кем вы заключаете договора? С предпринимателями. А на каком основании, если решение суда на говорит, запрещает вам это дело? На том основании, то что, что мы дело. предоставляем, мы же за аренду земли не берем, так в отличие от Ну вот видите, взывает. да? Вот и вот да. такие да. вот споры. Значит, я смотрите. Я э, э, только слово. я документ не слово. Том, что на сегодняшний Поэтому, день, естественно, нужно что-то делать. Никто не имеет Да, если человек... Слово ну, ну кусок наш, да, ну, мы собственники. А мы нет, не что хотим, что чтобы рынок работал. Не Если не вы считаете, не мы не правы, обращайтесь в суд. Логично. Ну, теоретически, с точки зрения этого... хорошо, это а как вы закроете... Не не мы, не мы не закроем, мы не говорим, что мы закрываем. Мы просто хотим понять, кто хочет работать, а кто не хочет работать. Подойти и спросить. Каждую неделю уходить. Свет мы подаем. У нас есть. Не надо же балаклава идти сюда и спрашивать. Да это балаклава не запрещено. Я же без балаклава видел. И выяснить да. Сейчас все выяснили, а этого момента это, никто обсуждать не будет. Сейчас Ольга Владимировна Никакая. дает интервью, дает выделяй, показывает все документы на, заменили, на землю, плет, на решение, вот на все, на моменты. Первый пример у два магазина. Есть даже уже, по-моему, Вообще все решения на снос. Мы этого не, вообще никто же не делал. Нет задачи спасти, либо препятствовать каким-то действиям. Нет этой задачи. Есть задача привести документы в соответствие. от предпринимателя к организации рынка. Все, вся задача. Молодой человек, я прошу прощения, как вас зовут? Паша, вот я сейчас пошла специально, зашла в интернет, посмотрела. Законом Балаклавы запрещены. Законом, а вы юрист. Это не лыжные маски. Еще, еще раз говорю, не это, не это не балаклава, потому что человек Но скрывается я, я я ношу, я ношу балаклаву. Паша, Паша петель, еще петель. раз вам говорю. Я ношу балаклаву. Вы меня я слышите? Слышу. Вы же юрист Кудряцевой. Я, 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 я ношу балаклаву, скажите мне. Ко да. Ко да. мне есть претензии? Что это вы съезжаете с разговора? Я спрашиваю, ко мне есть претензии? Я еще раз да говорю, чего И вы съезжаете с разговора? Если ко мне претензии? Паша, кто вас научил так ну, разговаривать? Ну, руководитель вот этих хлопцев. Я не руководитель. А чего они к вам пришли? Ну, если вы юрист, вам задают вопрос по факту. Да. Если ему задали если, вопрос, если, он если дает ответ, вы начинаете показывает... съезжать. Спрашиваю, вы говорю еще раз, вы адвокат знаете, чей юрист вы... Кудрявцевой? У меня вы такое ощущение, что вы меня хотите своим криком переломать не хребет. Да, Уважаемый, у меня хребет. такой голос по мне плачет под подводский хан. Ты не знал? Не ломается, Я даже не хребет. представляю, с каким-то нервным... С каким-то нервным... Тем более, вообще, по-моему, вам никаких претензий не на нашей земле находится. Уважаемый, это не напоет. ваша земля. Вот эта вот, женщина это уже 10, 10 лет живет вот земля. Тут эту гадость, и это ты будешь ее учить, да, что, да. что, делать. А ты пришел три месяца, и, или я лет. здесь 15 лет, а не 10. или ты ну 3 месяца, и веду. 3 месяца, Павел Батькович. Да. Наша земля, все мы вот там да. в встречалки, 2 на метр полтора, Вот там наша земля, а тут это земля полгода тем, людям. Вот, все люди хотят вы видите, как у нас почему? Визу, все там документы почему, почему? Не каждый должен не ходить? не каждому принесёт, не но, пускай. Пускай. Вот но мэр дал время вот этим вот двум рынкам, которые разделили да. э, вообще это муниципальный рынок должен быть ладно, разделили да, на да, два да, лагеря да, на одном типа кооператив был создан другой как да, бы да, ее и мэр дал время и тем и тем собрать, привести в порядок документы. Никто их не привел еще, пока и эти из-за судов, которые да, тем не привел. Документы только но Вчера вам тоже показывали. Никто не показывал. Я больше чем уверен, что те документы, которые вы видели, они просто еще раз отскрены на новые кистами и мокрые печати Ну Может вы, быть, но от вас мы не видели. Вот, знаете, от а меня? Ну, кто там все говорят, что у, у нас есть, мое. у нас есть, но никто не принес, никто не показал. А, а вы? А почему вы, вы должны принести? принести? Вам надо? Вы придете? А вы? Чест... вы у меня? Но я вам говорю честное слово, у меня есть полностью все документы. Дома вас Честное слово, у нее есть? Нету у нее таких документов

Вот летом, летом было, когда собирали предприниматели рынка э, в исполкоме. А, так в исполкоме, видео, да. были представители видел, да. милиции, все потом были. прокуратуры все были. и всех остальных. И там ясно рассказали, какие документы должны начать оформляться. Пока она не оформит, Пока она не оформит все это эти пустое. документы. Вы же понимаете, вы Знаете, как первые было ребята? издевательство над э, женщиной, которая... которая два предпринимателя. Вы не первые ребята. Тут и два все качка таких были, ребят были. Да, да, все Смотрите. Это куда момент. поехать? Это в Никакой, никакой ситуации нет. Дело в том, что люди все работают без договорных отношений. Это первое. В течение трех лет, с 2013 -го года, когда выиграли мы суды, Верховный суд, и э, сняли с кадастра то, что незаконно было сделано кооперативом и созданный кооператив на э, рынок в рынке был сделан. Это специально. Это э, вы же понимаете, как может существовать рынок в рынке? Выиграли все суды, и я э, ишла письменно обращалась. Я ходила устно. Постоянно слышала оскорбления. Все. Э, потом мы в настоящее время вот Целый месяц ходили к каждому человеку, юрист наше предприятие, ходил к каждому человеку, подходил и просит, пожалуйста, придите, покажите копии, покажите документы и давайте с вами заключим договор. Вот мы хотим по-хорошему. Но люди говорят, а мы не пойдем, а мы не хотим, а мы не будем. А на основании чего построились? Нам так сказали. Многие, кто говорит на Плющукова, кто говорит на мэра, вот пока мэр не придет, не скажет, мы не будем заключать договора. Но в настоящее время очень серьезная обстановка сложилась. То, что э, пожарная вот, электросеть, такое там творится. Вы знаете, может быть и пожар. Может, а потом скажут, что виноват кто? Директор. Я бы этого не хотела. Мне хотелось бы узнать, откуда свет люди берут, с кем заключили договор, кому оплачивают или вообще никому не оплачут. Мне хочется навести здесь порядок. Хочу еще одно заметить, что мясной корпус полтора года не делает обработку. Это грозит городу нашему. Это очень серьезно, и мне бы хотелось, чтобы я, во-первых, беспокоилась за наших посетителей, которые здесь бывают и покупатели. Это в первую очередь я должна для них делать какие-то и блага, и нормальная работа должна. Я отвечаю за это. Обработку не делают, договор не хотят заключать. Мало того, что проезды ночные, ночью постоянно вот так ездят, непонятно, кто по рынку ходит. Это тоже, а потом говорят кражи. Это ненормально, это неправильно. Мне бы хотелось навести порядок. Документы мне однократно показывали журналистам, оригиналы. Э, уже просто надоело это. Вы понимаете, надо наводить порядок, надо, чтобы все было нормально. Я хочу, чтобы люди работали. Кто не хочет работать, я же не могу их держать здесь. Кто не любит меня, я не прошу меня любить. Работайте по закону. Есть многие, которые вообще не платят налоговой. Очень многие, мне хочется видеть свидетельство. По пять магазинов людей имеет, нет никаких э, вообще документов. Это тоже неправильно. Вообще давайте по закону работать. Да, плохо, что Наватский мэр, вот писала газета, можете там заснять, вот, вам покажу верховенство права, это легло и президенту на стол, это везде это уже есть. По этом рынке вся Украина уже знает. Но нет бы мэр вызвал и сказал, давайте с вами поговорим, мы будем работать нормально. Да, выиграли все суды. Да, вот я виноват, но человек не хочет признавать свою, но я не виновата в свою вину. Выйди и скажи, ребята, все, кооператив создан незаконно, противозаконно, мы обязаны делать все, чтобы было по закону. Навацкий этого не хочет. Ну не хочет, значит я буду своими силами делать. Я обратилась в Лорки Паница, я обратилась в МВД, я обратилась к начальнику милиции и сказала, что будет общественность помогать мне. Потому что на самом деле никто мне не платит денег, нету, люди бесплатно помогают, чтобы был порядок. Потому что постоянно, когда я выхожу, начинается драка, оскорбление, люди говорить не могут, люди кричат. Вот Крайнюк, первый ряд, который стоит Крайнюк, у нее два торговых места огромных магазина поставила а еще сзади стоит, прям мешает колонки. она свой контейнер установила. На основании чего? Я подхожу, говорю, почему вы говорите, что вам мешает работать? Вам никто не мешает. Ночью я стою, сама бывает часто дежурю, и пропускаем, и заезжаем. Но никогда деньги люди не хотят платить. Подождите, асфальт я вложила, я вложила деньги. Я работала, как вот как самом деле это полагается человеку. Я все делаю, все услуги. Люди стоят у меня, извините, я налоги плачу, у меня стоят, они ни за что не платят, это неправильно. Те, которые самые крикливые, это все не платят. Это все, которые сделали сам настрой. До Верховного суда мы выиграли все суды. Федоренко, вот первый, который в продуктовом рынке, они не имеют права торговать промышленным. У нас разделено зоны промышленные есть промышленные, продуктовые есть продуктовые. Они обязаны работать по закону. Правила торговли никто не отменял. На сегодняшний день я издала приказ, вот два месяца у нас идет инвентаризация. Мы должны знать, сколько занимает человек места, как он, сколько магазинов у человека, платит ли налоги он. Потому что с меня спросят, скажут, а что ты их покрывала? Они говорят, что налоги они платят. Говорить это не значит, что они платят. Я пошла, они говорят, мы не можем, половина у нас нету. Фамилии называют тех, которых вообще здесь нету. А сколько договоров заключено? Ну, где-то 50 есть. Может даже меньше, врать не буду, я и почитать просто, если надо. Ну 40 это сто 100%. Но они мотивируют отказ платить вам за аренду земли тем, что у вас нету кадастрового номера и акт зарегистрирован по другому акту. Скажите, пожалуйста, вы же грамотный человек и вы видели госакт. Кадастровый номер не нужен. Если мы захотим продавать, мы кадастровый номер сделаем. Мы не продаем, мы работаем как положено, мы пользуемся землей. Они зарегистрированы по другому но Кто сказал вам это? такое? У меня вопрос к вам. Мы сдали в эксплуатацию рынок химиков 27. Вы заходите в админ здания химиков 27. Подождите. Решение сессии химиков 27. Решение сессии 2005 года никто не отменял. Рынок продуктовый химиков 27, промышленный химиков 19. Четко решение сессии. Его никто не отменял. Другой номер сюда не у нас юридический адрес химиков 27. Да, я понимаю, там идет расследование по Питусе, или кто там у нас Новацкий, Денов, кто там участвовал, вот это же люди, которые здесь участвуют. Им выгодно, чтобы было здесь не, не порядок, им выгодно, чтобы был скандал здесь. Да не будет. Я столько лет здесь не будет этого. Будет здесь порядок, и будут люди работать по закону. Хотите, работайте, не хотите, рынков много. Сделайте свой рынок, постройте. Извините, я 300 тысяч заплатила э, в, власти южинскому исполкому. А от этого я ничего не имею. Я до сих пор вернуть деньги свои не могу. Но как вы видите вообще дальнейшее развитие СМИ? Идти, записать заявление, заключать договора и работать. Не нравится кому-то, я не могу всем нравиться. Мне не надо любить. Работайте все по закону. И я буду по закону работать. А ажиотаж делать, скандалить и говорить, что не дойдешь, там убьем, и мало тебя, что не убили, это не будет. Четыре покушения было, да. Мэр это отреагировал как? Э, отрицательно. Он отрицательно в мою сторону. А за что ее побили? Значит, виноват. Это неправильно. Голодовку вот я объявляла, что беспредел, именно правовой беспредел в городе. Это было, да. Было очень много ситуаций. Но извините, то, что люди говорят, я должна им показать, придите, я все покажу документы. Те люди, которые там препятствуют деятельности, это те, которых вы позвали, они говорят, мы, нас попросили, люди, которые прикрывают лицо. Сейчас грипп, чтобы меньше болели люди. А я... То есть это люди, которые защищают себя от вирусных Правильно? Правильно? То есть это не не Они, да открывают. что? Охрану. У меня это вопрос... К... Нет, нет, нет. У меня не вопрос... Да. Правильно, Я так и сказала. Я предложила, купила маски такие белые. Говорит, ну не пойму, скажи, что санитарию тут проводим. Mm -hmm. Поэтому никаких нет. Во-первых, скажите, пожалуйста, как я могу свой рынок сама захватить? Собственник захватывает свое. Да бред. Где вы были, телевидение, и вы тоже в том числе, когда захват был тут с избиением меня? В 2006 году, ну, когда банк формирования фермеров... да, а, было, никто не отреагировал. А Во-первых, хочу сказать, предупредили сказать. уведомления, мы всем предпринимателям дали. В течение что до третьего часа мы просим вас прийти. Ни один человек не пришел. Мы пошли так ходим, говорит, а мы не пойдем. А нам сказали, нам Денов, Навадский, Плющиков, сказали, не иди. И она ничего вам не сделает. Не платите. Она там и без денег, да мне достаточно денег, я состоятельный человек. У меня нормально, все, мне хватит. Но если вы не хотите работать по закону, я просто рынок вынуждена закрыть. По причине того, что по технике безопасности людей я обязана закрыть. Я или навести порядок должна, или закрыть его. Как вы будете это делать? Вот сегодня Буду утром всегда. он был открыт. Люди пришли И будет всегда открыт. Места. Ну в чем его закрытость будет в таком случае? Подождите, у меня есть предписание. облэнерго, Что я не имею права навести порядок, я должна. Вы хотите, чтобы кого-то током дарил. Уже горение за болотной у нас, точка горела. Плещукова два не раза горела вы это очень серьезно. Хорошо, как это будет да никак, я пока, я пока. Нет, отключать их не будут. Они вообще непонятно откуда. Это я вынуждена буду закрыть и проверить все документы. Только так. Если люди не хотят так, значит так будет. Но по сути у вас рычагов управления этим процессом тоже не так уж много. Вы много. Сидите в судах. Почему? Вот вы пригласили Почему? Все суды уже выиграли. А ну вот они как бы не особенно, что могут сейчас изменить? Они ничего ситуацию. не будут менять. Будет менять мой юрист, будет менять мой зам. У меня есть люди, которые работают в правовом поле. Зачем эти люди там? Пока? Какие ну, как люди? Молодые люди? Молодые люди. Потому что постоянно драки были. Вы видели, как патриот делает. Вот э, в, в августе, по-моему, летом, когда я попыталась поставить своих охранников, попыталась людей, так они начали оскорблять меня всех. Вот это надоело, на точку поставить. Вы понимаете? Люди должны работать. Кто будет заключен договор, пожалуйста, проходи работы. Не хочешь заключать договор, пожалуйста, собери свои, свой контейнер, если это твой, ни у кого нет даже документов на контейнера, ни у кого нет разрешения, почему они расширили по 2-3 магазина. Вот это самое главное. Я бы хотела, конечно, и, может быть, и юрист очень хочет очень высказаться, потому что очень много было времени, когда э, можно было прийти и договориться и работать. Я же не говорю там, они говорят, мы меньше платим туда, но нам дают без чеков. Вы извините, но это, это уже полная беспроводие, это серьезная вещь. Возбуждено уголовное 19 уголовных дел за самострой, за э, решение суда есть. Но опять-таки хочу сказать, что э, раз так долго я не могу больше 14 миллионов терять, это значит, я плохой работник. Э, когда по-хорошему люди не понимают, ну, будем делать так, как вот считаю нужным. Не хочет человек работать. Ну что, пожалуйста, идите где там есть, идите к Ловатском. Ну вот сейчас эти молодые люди, они будут стоять до тех пор, пока люди там не придут заключать договора. Вот дальше ваши действия. Ну подождите, они для общественного порядка. Это это совершенно люди, которые что, вы видели драку? Вы видели, кого-то оскорбили? Крайнюк там, какие там выступают, Федоренко, те, которые незаконно построились, те, которые проиграли суды, я им суда говорю, да, вы проиграли, я доказала, что вы не правы, так идите заключите договор, у меня не цель с вас снести, у меня цель работать и зарабатывать деньги. Я пришла тут благотворительностью, я занимаюсь в другом месте, здесь я работаю. Есть конфликтная ситуация, я так понимаю, с 2005 года. И э, согласно этой конфликтной ситуации люди сделали позицию, что ни тем, ни этим платить не будем за обслуживание э, этого рынка. Э, решение проблемы, э, так вот в двух словах и кратко, я думаю, мы не найдем ее сейчас. То есть просто планомерно, потихоньку делать э, хозяйственную деятельность, вести, знакомиться с каждым лично предпринимателем, заключать, смотреть его документы, обсуждать э, все проблемы, которые есть у них, все вопросы, которые они хотят обсудить. И потихонечку, планомерно, я думаю, увидим из этой ситуации. Только юридически можете... придет, берет предприниматель свои документы, приходит в администрацию. И оттуда начинается дело. Вот и все. А вы... Заставить физически мы не можем. Мы ну не как. Трогаем, как? Но ну, бесконечный суд тоже навряд ли, понимаете, потому что есть решение Конституционного суда о признании ГУСАКТа действительным. Все правильно вы говорите, нету кадастрового номера, но согласно закону, нету, в законе не обязывают временные рамки, когда он должен сделать. 2004 году, с 2004 года начали делать, пересваивать кадастровые номера. Да, действительно, поскольку акт сделан в 1997 году, или в 1997 выданный, да, естественно, кадастрового номера нету. Это, во-первых, деньги стоят. У Джинка в администрации денег нет сегодня, потому что люди физически не платят. Вы мы, для того, мы к, конце, конце, ну, надо где-то взять из где этого средства. Сколько это дорогая процедура? Ну, надо считать. Я не геодезист, не, не знаю все эти моменты, как это все стоит. Но хочу сказать следующее, что ничего тут, нету никакой проблемы. Проблема вся надуманная больше и раздутая. Если есть какой-то личный неприятный в неприятности к, к директору, ну, есть другие люди, пожалуйста, есть юридические моменты. Вы можете прийти, показать документы и заключить договор. Если вы считаете, что договор не дорогой или еще как-то, сказать свою позицию, почему вы это не делаете, как минимум. От этого будет уже отталкиваться и, и будем что-то делать. А какое должно быть дальше развитие событий с вашей стороны? Вот вы говорите, заставить физически мы не можем. Мы не можем, а мы можем какие только рычаги, предложить... Какие дальнейшие действия? Понимаете, сказать так однозначно не скажу. Ну, будем доносить, будем пытаться, чтобы... потому что у нас есть, по-моему, 49 человек, которые есть договора из 400 на рынке. Поэтому, может быть, они поговорят с теми людьми, которые заключают, и те объяснят, что это не страшно и все нормально. Же долг, всего туда... Долги, понимаете, как? Все, все адекватные. Администрация понимает, что нельзя... Ну, надо, как знаете, как заключить договор и начать с чистого листа, а по поводу долга ну, считаться как минимум, разбираться в этом. То есть это все индивидуально. То есть нельзя под один шаблон выстраивать весь рынок. Нельзя. Я прощаюсь, просто есть люди, которые вообще никому не платили этих 10 лет. Это самое вообще, главное. Вот это в этом-то и проблема, что люди удобно не платить. То есть, ситуация конфликта, Поэтому она мы будем удобная сегодня. И будем она просто удобная, не больше. А сколько квадратных метров? 0,60 гектар, 60 соток. Вот так, вот, вот пожалуйста, есть. все есть. Есть выкопировка, есть четко отбитые точки, есть координаты по геодезии. То есть все это есть. И когда говорят, что у нас нет ничего, ну как минимум, кроме слов, ничем это не подтверждается. То есть, если мы ходим каждому например, лично с папкой документов, то нам, кроме слов, рассказывания бытовых проблем вячеславы непосредственно ольги владимировны рассказывающего еще каких то слухов ничем не подтверждается то есть просто хотим выяснить юридическое пребывание основания каждого предпринимателя на каком основании он ведет здесь хозяйственную деятельность это вот все есть ли у него вообще документы потому что сегодня я вижу что это просто серая точка здесь в вашем южном вот и все каждая сторона конфликта этого пыталась скорее всего с позиции может быть угрозы силы какие-то вот вопросы я имею в виду частности, предпринимателей, что мы тут у нас много мы долго вы уйдете однозначно я думаю что это не конструктивный разговор нужно все-таки сесть за стол переговоров и в первую очередь и им это выгодно и в конечную очередь эти люди все предприниматели это наши клиенты мы хотим только с ними дружить и помогать им развивать рынок вы сегодня обратите внимание рынок действительно в в ужасном состоянии. То есть, если сравнить любые другие рынки, мы понимаем, что это как минимум 90-е. Ну, не есть нормально. <хорошо? просить> <говор PET> <просить> 嗯。

Вацкий, чтипусту живители, сядем. Ну, хорошо, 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 подождите. Да. На улице подождать. Подождите Но ну, подождите, подождите. Ну, а с прессой можно потом будет Разберемся.